Это странное видео про странного человека, который живет в автобусе на горнолыжном курорте. Ну, вы знаете Вову Ветра. А если не знаете, то будете в шоке. Мы прокатимся с ним по фрирайду, а в конце сделаем обзор лыжного автобуса. Уверяю вас, такого вы никогда не видели. Приготовьте себе чай или даже пельмени. Это видео будет длинным и интересным. Так, друзья, физкульт, привет. Мы где-то в долине Тельбес поднялись на ратраке. Видимость невероятная. Я не вижу ничего, кроме Йети, которое сегодня будет указывать мне путь. Возможно, оно будет сегодня еще говорить с вами и каким-то образом развлекать. Идет такой снежок, такое ощущение, что он как будто бы липкий. Есть открытые камни. Жестко достаточно. Прям. Я уклон понимаю только по Владимиру Владимировичу, который в маск-халате дует куда-то вперед. Вообще. Я чувствую, что нас ждут приключения. Как иначе? Надо было хоть засечь точку, откуда мы стартуем. Ну ладно, на точку мы... Ну как по следам? Я даже следов не вижу. Они хоть и остаются, но в этом тумане практически не видны. Сюжетов с Вовой на канале много. И казалось бы, чем он еще может удивить, кроме бутылочки пивасика? А нет, Вова достает камуфляж и в очередной раз делает что-то необычное. Как он это выдумывает? Снег жесточайший. Я надеюсь... Я, кстати, Вову не слышу, да? У нас что-то с системой переговоров случилось. Как-то она заглючила. Может, нужно будет паять. Хьюстон, у нас проблемы. Паяльник мы оставили. Он меня слышит, и поэтому я могу ему иногда что-то говорить. Мы доехали до какого-то лесочка. Здесь снег стал гораздо приятнее. И можно по этому лесу кататься. Вова, чуть-чуть сбавь скорость. Ага, я тебя слышу. Рябинки зацепил. Все, хватит, я тебя догоняю. Рябинка в этом году вкусная. Боюсь превышать в тумане. Но, кстати, это приятно. Это сейчас похоже на какую-то настоящую японскую сказку. Типа страшную. Где я гоняю по лесу какое-то жуткое чудовище. Так, вон оно мелькает. Можно чуть-чуть прибавить скорости. Снег необычной структуры. Он очень скользкий. И при этом не пушистый. И в то же время нельзя сказать, что есть какая-то прям жуткая корочка. Вот тут нашлись чужие следы. Огромное поле. Уходим в лес. Но по полю не так интересно. В лесу гораздо приятнее проезжать всегда. Рябина. Какая она яркая в таком освещении. Хорошо, что Вова сегодня не белый камуфляж использует. Иначе было бы совсем тяжело. Мы едем постоянно каким-то траверсом. И вот огромный кедр я вижу. Огромный кедр. Ой, тут прям поле. А вы знаете, сами спуски очень интересные. Несмотря на то, что это траверс, но это такое путешествие прям классное. Едешь, кайфуешь. У Йети из-под хвоста он как будто белый дым идет. Я надеюсь, она сейчас вас развлекает анекдотами. Не, я молчу. А еще я очень надеюсь, я прослушал инструктаж гидов. Я очень надеюсь на то, что Вова знает, где точка подбора. Вова в этом абсолютно уверен, где он. Иначе будет вовсе неприятно. Видели, как дерево Вова проехал, сбил с него снег. И мне пришлось его прям проталкивать. Становится в лесу глубже. И приходится ехать так, как-то толкаясь. Консистенция снега идеальная. Ну это прям действительно фильм ужасов. Такая сказка.
Как будто бы за чудовище. Хорошо, что оно впереди, а не сзади. Мне кажется, что Вова может вам рассказать анекдот, пока мы едем. Да, анекдот, значит. А какой анекдот-то? Нету никаких анекдотов, мы кайфуем, мы живы, мы летим, рябину кушаем. В общем, в России победили коронавирус и проводится конкурс среди горнолыжников, кто разленился за время карантина сильнее всего. Гриша Корнеев 3-е место занял на конкурсе, рассказал, что ему стало так лениво самому вести группы по фрирайду, что он придумал свою школу. 2-е место занимает Ваня Малахов с рассказом о том, что он вообще перестал кататься на лыжах, катается только на велосипеде. А 1-е место занял Вова. Потому что на конкурс не пришел. Так, я уже начал напрягаться. Мы давно едем, а чужих следов нету. Хотя уехала целая группа ратрака. И как это понимать? А понимаете, это так, что мы выехали к сосне, самый первый. Ага. А, вот этот вот гигантский кедр, типа супер ориентир и место как раз подбора многих групп. Я думаю, что нужно будет подрегулировать звук у Вовы, чтобы не так громко я ему кричал в ухо: ох, камень, еду, и тут бах, камень. Какой кедр красивый. Ну что, надо набраться энергии от него. А знаешь, как филинов ловят? Кошку запускают по сосне, а он взлетает, и ему простреливают крыло с арбалета, и все, и ставят на цепь и фотографируют в Сочи. Ужасно. Ага. А ты-то откуда знаешь? А я спросил, говорю, продай мне этого филина. Он говорит, 50 тысяч. Я говорю, ну за червонец бы еще поговорил. И в итоге нам на следующий день кошка приносит филина, мы его зажарили в прямом эфире. А ты хотел спасти его? Ну, он был уже с прокушенной головой, поэтому спасти его. Нет, в смысле, которого за 10 хотел купить. Я хотел его приручить, как этого попугая держать в пиратской форме на плече его. Я думал, Чтобы он ты был такой моими добрый глазами ходишь. и ушами, и на камеру ему еще можно на лапу прицепить. Я думал, ты такой добрый ходишь и выкупаешь филинов. Не И этот. отпускаешь их в дикую природу. Аватар нужен, чтобы он был моими глазами в тайге наверху. Вова намертво привязал себя к ратраку для того, чтобы порадовать вас зрелищным разрывом тела пополам в случае его падения. Да, поднимаемся мы на ратраке горного патруля. В этом году они каким-то образом объединились вместе со снегоходным оператором Freeride in Siberia, и теперь можно выбрать типа снегоходы или ратрак. И там есть гиды, лавинка и вот эти вот все дела, связанные с безопасностью, и которые Вова игнорирует начисто. Пока Хорошо. у русского солдата есть сало, спички, самогон. Сосите буй, солдаты НАТО, дрожи от страха, Пентагон. Итак, стадо сноубордистов пошло направо, мы, соответственно, идем налево, чтобы нам остались как можно больше холстов дефлорировать. Даже Да. во фрирайде что самое главное? Дефлорация. И ее там больше, где меньше кто проехал. Где у нас скалы, крутые дроги? О, это все Красный Поляна. Кавказ молодой, дерзкий, однако. О, судить на фрирайд клана. Домой себе унылый фрирайд. Пойдем по трассовому катанию, наверное. Йо-хо-хо! Владимир Владимирович. А я Что там, бутылочку, своих увидел? бутылочку в ратраке забыл, хотел воды набрать. Не. Вот они, смотри, стадо сноубордистов, леммингов пробежало. Может, кого-нибудь нагоним? Кто-то сюда ёбнулся, смотри-ка. Дед Мороз раздает подарки и смеется на ходу. Кто-то из вас умрет, ребятки,
в этом новом году. Спуск очень пологий. Место скорее для семейного катания, чем для катания с Вовой ветром. Немного перемотаю. Чпоньк. Короче, один воздушный змей погиб, надо доставать второй. Ты как? Я всегда готов. Ну, полетели? Вова специально на Полетели. это катание купил 2 змея. Представляете, как у него фантазия работает? Вот я, честно говоря, вообще бы никогда не догадался, что на горных лыжах можно запустить змея. А он раз купил какую-то китайщину и попробовал на них полетать. Ну, как вы поняли, что одного он сломал, Да, а второго потерял. Вот прямо сейчас. Болгарин, когда вы начнете уже делать нормальный? Оба два змея, китайские трухля. Ну ладно, хоть покатаемся Потерпели немножко. Расскажу крушение. немножко про фрирайд на Раттрак. Еще до взлета. Мы находимся сейчас в так называемой долине Тельбес. Это за хребтом Мустак. Вот прям туда, куда мы смотрим, идет как раз хребет Ну да. Мустак в той стороне. Если его пересечь, то будут уже канатки, сектор А, сектор Б, они именно там. А вот в эту сторону такие известные шерегешские положники. Да, И, честно не сказать, на них кататься классно. Мамкин Когда вы фрирайд. новичок Газуй во фрирайде, прямо. то наоборот, вот такие пологие места, да еще с таким пушистым снегом, это супер классно. Ну, едешь себе, поворачиваешь, тренируешься, никаких тебе опасностей, ни лавинных там всяких штук вот этих, ни каких-то курумов страшных, фрирайд. обрывов и прочей фигни. Просто едешь, наслаждаешься каждым поворотиком. Не волнуешься за то, что там твой ребенок куда-то убьется. Ну, максимум в елку может жахнуться или вот так вот на ручье провалиться в яму. Но, в принципе, хотя бы его достать будет не так сложно. Короче, фрирайд Шерегеши, он классный. Но классный по-своему и на определенном уровне. Конечно, опытные и дерзкие фрирайдеры типа Вовы или фрирайд клана немножко заскучали и начали друг друга бить для получения адреналина. Ты ж зараза. Все, не так он просто сдается. Иди сюда. Ох, тряпочка. Нет, твой лес пухляк топтал. Ветер, ветер, сука, завязывай. Бля. Придумайте стоп-слово, чтобы я понимал, когда уже пора вас разнимать. Но мы же спортсмены, придумали разрешить этот спор соревнованием. Давайте я скажу на старт, внимание, марш. Давай. На старт, внимание, марш. Это, блин, очень интересно посмотреть. Я буду ехать за последним. Вова прям сходу дает гораздо больше скорость. Правила максимально простые, так называемый китайский даунхилл. Кто первый доехал до низа, а низ у нас это место подбора кедр, и кто его коснулся, тот и победил. У Вовы сейчас все шансы вырвать очко у фрирайд клана. Боюсь, чтобы фрирайд клан на меня не наехал. Блять! Он мне просто не оставил места. Слышали мой испуг перед елкой? Такое ощущение, что он специально подрезал, хотя говорил потом, что нет. Он ужасен. Сейчас ключевой участок гонки. Лес становится плотнее, и линию выбрать не так просто. Побеждает тот, кто именно выбирает лучшую, самую быструю линию, а не тот, кто едет быстро. Хотя нет, ехать быстро тоже важно. В Геше раньше проводились соревнования Forest Cross, в которых правила были точно такие же. Побеждал, кто первый доезжал до конца леса. И Вова в них выиграл даже лыжи. И я тоже разок на них стал царем горы на год, выиграв шикарнейший плащ размера 2XL и еще пачку йогурта. И еще помню, что нас с Вовой напоили егермейстером, хотя как раз вот этот момент я уже и не так хорошо помню. В этот раз я сильно отстал и где-то на пределах видимости наблюдаю за Вовой и фрирайд кланом. Но в этот момент фрирайд клан почему-то тупит, он решает, что вот он кедр. Хотя до кедра еще, блин, ехать и ехать. И правила были именно ехать до кедра. Соответственно, он остается чуть сзади, сбросив скорость. Прям дышит мне в спину, на самом деле, буквально в паре метров. А Вова, наоборот, впереди. Я его среди леса иногда вижу. Вроде едем по относительно пологим местам, но все равно очень сильно устаешь. Послушайте, какое, блин, дыхание у меня.
прям жесткая. И скорости, казалось, небольшие, но постоянно вот эта микробалансировка, какие-то поворотики, уклонения. А вот здесь вообще ошибаюсь, потому что выезжаю по целине, чтобы типа срезать. И на самом деле это ошибка, потому что по целине ехать сильно медленнее. И фрирайд клан Всё, меня слил? на последних метрах обгоняет. Хотя, честно сказать, не то чтобы я с ними соревновался, просто ехал с камерой и снимал. А можно было и посоревноваться, наверное. Короче, Ну и что Вова здесь начисто папа, блядь? делал Как фрирайд. ребенка просто вообще. Чувак, ты ж не на деньги соревнуешься, ты то между елкой проезд достань. Нормальный вообще. Тебе. Я готов, что? Прыжку, дай мне обратный отчет, с 15 начинай. Воздушные змеи сломались, но не сломался Вова. Следующее развлечение в его меню — это полеты. Ну и что? Ready, steady, go! Ветер в спину! Помочь разложить? Сейчас я сам попробую сначала, если что, поможешь. Ёп, трэп, ёп. Не надо за заднюю кромку придержать, нет? У меня аварийные взлеты и посадки всегда. По-моему, я перекрутил стропы сейчас на округ. Сейчас опять нет. Надо, не знаю, еще раз попробую, потом попробуем придержать. Все, тряпка спуталась. Любой нормальный человек опустил бы руки. Любой, но не Вова. А вот здесь хорошо взлетать будет. Вопрос, как садиться. На, возьми. Садиться нормально все будет. Иди наверх. Не, я сейчас перестегиваюсь. Я перекрутился стропы нахер. На обум. Понадеюсь, что стропы распутаются при старте. Но это процентов будет 15, что старт удастся. Так. Не-не-не, на руку намотал красную. Вов, стоять. Стой. Да. На левую намотал. Ух ты, бля. Все плохо. Все хорошо. Я немножко запутался. Это Надо сюда. успокоиться. Абсолютно верно. Не спеши. Абсолютно верно. Все, я готов. Бросай. Ё-моё, таки взлетел. Полетели и мы с ним к нему домой смотреть долгожданный обзор автобуса Вовы Ветра. Как там говорят, у обычных людей дом почти как и театр начинается с вешалки, но только не у Вовы. У Вовы он начинается с друзей и снегохода, продолжается проездом на 4 лыжах сразу и выходит на кульминацию на последней остановке автобуса. Когда едешь к Вове Ветру домой, вон он автобус Magic Bus. Что там на градусничке? Ага, минус 14 всего. Вы сделали репосты, вы набрали 100 тысяч просмотров. И я, как и обещал, делаю обзор дома Вовы. Дом на колесах, настоящий Magic Bus. Начнем обзор мы с того, как Вова жарит пельмени. Смотрите, вначале он кинул бекон, налил масло. Теперь кидает прям пельмени не размороженные. Боже мой, как жиром-то стреляет. Может, огонь поменьше? 2000 так. Так, 800, 700, 1000. Теперь мы сходим, куда обычно после пельменей ходят все. Владимир Владимирович. Ну я хочу покурить, ты можешь посрать пойти. Ладно, давай, каждый своей дорогой. Значит, я сюда покажу вам вот это Magic место. Унитаз синенький. Давайте заглянем внутрь. Ну, кстати, чисто, надо отметить. Здесь регулятор, термостат и батарея. Смотрим сюда внимательно на вид за окном. Вы когда-нибудь делали свои дела с видом на рябинку, на снег, на вот такие сосульки? Да просто многие бы дали мизинец, короче, фалангу пальца отдали за то, чтобы сходить в такой туалет. Раковина.
Огромное зеркало, да, вы видите меня именно в этом зеркале. Свет давайте включим. Че я без света вообще как лох? Здесь душ. Кстати, давайте проверим, есть ли горячая вода. Мне это самому даже интересно. Так, пока холодненькая. Поверну смеситель. Холодненькая. Справа. Блин, горячая вода. Горячая, я вам клянусь. А, она капец горячая, пар идет. Ну давайте смоем унитаз и посмотрим, как бы смывается или нет. Бумажку кинем. Работает это или это просто все антураж? Функционирует. Святая святых осмотрели. Теперь мы в пищеблок возвращаемся и смотрим, что кроме пельменей, индукционной плиты и чайника есть еще огромный вот такой стол-стеллаж. Здесь лампа. Вова серьезно относится к нынешним вызовам, к вызовам этого мира. Вова, что ты думаешь про ковид? Мне не нравится он. Ну ты его скоро победишь. Мне он безразличен, там кто-то нагнетает ситуацию. Мне совершенно параллелепипедно. Ну может хотя бы в нашей стране ты его победишь? В нашей стране вообще ничего не победишь. Ты даже победишь, не победишь. По крайней мере, Вова начал со своего автобуса. И здесь стоит специальная эко-лампа, там эко-био, которая всякими ультрафиолетами светит, засасывает внутрь воздух и делает его безопасным от вирусов и бактерий. Здесь посуда, бананы, капуста. Вов, ты борщ любишь? Борщ я сам люблю варить. Почему-то я борщ не могу в конце дня выговорить. Борщ, да, мне очень нравится борщ готовить. Там главное не жалеть чесночку, все это на сале, обжарочку делаешь, пастировочку. Я надеюсь, ты его по-черниговски делаешь? Слушай, мне много было речи. О, тут сами пельмени переворачиваются даже. Короче, я не знаю по-черниговски, но готов сразиться в приготовлении борща с любым. С любым черниговцем. Нет, с любым вообще, даже с хохлами. Я с Бондаренко. Смотрим, подвесные полки для хранения вещей. Телевизионная комнатная антенна. Телек смотришь? А я что-то... Там же одна пропаганда. У меня сломался еще черно-белый телек, и родители решили больше не покупать. И как-то я не привыкла смотреть. Так, смотрим, Polaris. Это мультиварка, что ли? Или что это за аппарат? Да, это мультиварка. Мультиварка. Тушение, варенье, плов. А есть кнопка ветер, режим ветер. Так, в морозилке. Здесь что-то хранится. На самом деле нету дверк. И это так, наверное, задумано в этом холодильнике. Зато он умеет пищать. Еще тут смотрим. Живая вода. Ладно, не будем. Майонез. Короче, в основном Вова питается майонезом. Немножко сыром. И... это от прошлых хозяев, которые сейчас где-то в тайге, да? Да, но помидоры... Которых волки доедают в тайге. Помидоров они, увы, не остались. Пришлось приобретать. Огромный гостевой диван. Это просто то, за что все должны любить, все гости должны любить Вову. Под диваном, понятно, места хранения, там обувь, конкретно вон мои ботинки фишера стоят. Здесь развешано разные рюкзаки, мой в том числе валяется. Вовин. Я это называю параплан, хотя это на самом деле спидик, спидфлайн, крыло, на котором Вова летал. Умывальник с горячей водой. Есть горячая? Ну, как-то снегом приходится умываться. Ну, наверное, есть, я не знаю. Короче, проверять не В будем. душе была горячая Проверять вода. не будем. Нет, Но нет, вот нет. здесь точно есть горячая, если кинуть дров. Значит, здесь печка, прям каменная. Кирпичи щупаю. Кстати, они шатаются. Ёпта. Она как-то... это железная буржуйка. Железная буржуйка обложена кирпичом. Шамотным кирпичом. Да, у И меня... главная книжка, смотрите. Ветер. Она Здесь такая бак. оказалась революционная. Заглянем в бак, скорее всего, ничего не видно. Разделка, смотрите. Не могу понять, какой утеплитель засунут. Ну, какой-то базальтовый засунули. И, соответственно, труба здесь коаксиал. Понятно, близко пальцы я подсовывать не буду. Кстати, на мой взгляд, книжка тоже лежит к трубе близко. Потому что вот здесь еще не коаксиаль, ну, не толстая труба. Я неправильно сказал коаксиал. В смысле, утепленная труба. Разделка, чтобы конденсат там не капал с крыши. И вот эта вот вся фигня не капала. Ну так, здесь гостевые шлема. Дверь. На самом деле в пазике очень удобно, что есть вот этот... да заходи, заходи.
Короче, есть вот этот ступеньки, где остается весь снег. И туда же можно его вот прям сбивать, сметать быстро веником. Во, вот именно так. Гофротруба, внутри гофротрубы кабель, скорее всего, ВВГ-НГ. По-любому, что еще? И тут светодиодные панельки какие-то плоские. Понятно, люстру не повесишь, потому что, блин, будешь башкой цепляться. Это ж пазик. Вы смотрите, что показывает. Это мои лыжи. Показывают мои лыжи прямо у Вовы в автобусе. Такое королевское спальное место. Водительское сиденье, я так понимаю, когда-то здесь было под телевизором. Прямо у кровати была установлена микроволновка, чтобы бутерброды можно было жарить, прямо не вставая с кровати. Как сделано утепление? Значит, тут под панелями пеноплекс. Я, короче, не завидую тем строителям, которые вот эти радиусы выводили. Крыша у автобуса кривая, и они из пеноплекса как-то это все криво делали. Они охренели. Геометрию прогуливали, поэтому... Они, видать, еще прогуливали эти, как их, строительные выставки и не знают про то, что существует Я холофайбер. тоже прогулял все практически выставки строительные. Был на слете архитектора. А давай, кто больше строительных Ментов выставок? вызвали потом. Кто Я прогулял не больше? Ты, наверное. Нет, я. Я все прогулял. Дальше окна, смотрите, короче, завешены. Ну, так как понятно, на улице минус 14, я не шучу. Соответственно, постоянно все стекла плачут. Ну, это пазик, на самом деле, его нужно брать в зимнем исполнении, мое мнение. Тогда там будут двойные стекла, и он будет чуть теплее. И, соответственно, часть стекол закрыты таким фольгированным утеплителем. Под кровать пеноплекс, ну, какой-то или... фиг знает. Короче, какой-то листовой утеплитель. Соответственно, вот это все спальная ниша закрыта фанерой. На самом деле, ну типа так жестко утеплить все, это большой труд. Здесь подогрев. Все щели там запенены. Это да, подогрев. это подогрев. Смотрите, подходит провод, и, соответственно, кровать подогревается. Как все продумано, на самом деле, офигенно. И вот эти дополнительные шторки, ну, в условиях того, что сейчас с утеплителем все закрыто, понятно, они не функционируют, а вот летом это будет все очень функционально. И центральный стол. Уже ни хрена себе с пельменями. Пока я снимал вам обзор, пельмени уже готовы. Вентиляция. Вентиляция каким образом устроена? Это классический люк в пазике. Типа стало жарко, душно, открыли. Ни хрена, можете снега набрать, в чай кинуть. Там водка хорошо остужает. И не только в чай, да. Можно кину? Конечно. Хоп, не знаю куда, но куда-то кинул. Селедка там хорошо. А если у кого-то рука длиной 2 метра, то он может даже рябинки себе достать. Рябинки через Или замерзшего снегиря прям хап и съесть. И тут второй такой же люк. Знаете что? Что это бесконечно на самом деле морозильник. Я не знаю, зачем Вова вот так через дверь лазал за рыбу, а что через люк она не достает? А, она не пролезает, Этот она лангольер- слишком большая, Этот да? лангольер мог тебе откусить руку. Вот если сак потянуть, у тебя лишится пальцев. У меня смотри, сколько ссадин уже там. Я тебя понял. Это просто опасно, зверски. Так, ребят, на этом обзор заканчиваем. Я надеюсь, нас Вова порадует еще Жареными другими пельменями. кулинарными искусствами. Типа кота в этот раз нету, поэтому филина ловить некому. Но если вы хотите посмотреть, как готовить филина, то, пожалуйста, к Вове в Инстаграм. Нет, Все, зальем в YouTube тоже. давайте. Если Инстаграм соберем сходить. 100 тысяч просмотров еще раз, то снаружи я вам покажу автобус и покажу дорогу к нему. Покажу дорогу. Так что делитесь видосиком, лайкайте, используйте мой промокод Денис по ссылкам в описании. И тогда я вам покажу, как добраться в это сказочное место. Пока!